раз уже мы про технологии заговорили, то посмотрите, как здесь кладут плитку. Ну, брусчатку. Смотрите, крупный щебень, мелкая фракция щебня. И дальше сразу брусчатка. Окей, это четверка, здесь машины ездить не будут, это просто, ну, типа терраса, такая, английский дворик это называется. Я к чему? Обратите внимание, никакой горцовки, никакого цемента. Вот. Трамбовано, уложено. Все. Що скажете, колеги? Ану накидайте коментарів Вовчику. Можна так чи ні?